Одним из самых сложных осложнений для пациента после кровотечения являются проблемы с дыхательными путями. Безусловно, вначале мы останавливаем кровотечение. После остановки кровотечения мы должны убедиться, что нет проблем с дыхательными путями и с дыхательной системой. Для этого в первую очередь мы должны убедиться, что пациент, который находится в бессоздательном положении, не имеет проблем с дыхательными путями на уровне рта. Осмотр рта проводится визуально, открывая рот, вводя пальцы в ротовую полость, с целью проверить, нет ли там рвотных масс, осколков после ранения ротовой полости, вставной, э, вставных зубов и других предметов, которые могут мешать дыханию данного пострадавшего. В положении на спине пострадавший, как правило, сдыхается э, собственным языком, когда корень языка опускается в гортань и прикрывает дыхательные пути. Первая наша манипуляция, повторяем, это очистка ротовой полости. Самое главное, После этого перевернуть пациента на живот. Но если положение пациента не позволяет перевернуть его на живот, мы должны продолжить наши манипуляции в положении пациента на спине. Для этого мы должны придать голове наиболее правильное положение для улучшения дыхательных путей. Запрокидываем голову назад, приподнимаем верхнюю челюсть. И используем подручные средства для того, чтобы под шеей создать небольшой упор, чтобы в дальнейшем голова осталась в наиболее выгодном положении. В этом положении корень языка припонят, и проблем с западением языка уже не будет. У нас блок о орофариальных трубках. Какие они есть? Они есть разных размеров. Их величина определяется расстоянием от угла рта пациента до угла нижней челюсти или до мучки уха. Как удобнее мерить. Детские размеры, средние размеры, взрослые размеры. И по своему строению. Пластинчатые или трубчатые. Пластинчатые представляют собой две пластины, которые позволяют легко извлечь из них Продукты рвотных масс или слизь. Трубчатая, она удобная, но очистка ее немножко более усложнена. И это придется промывать или продувать. Эту можно просто стряхнуть. Итак, заменим э, орафорениальную трубку для данного пациента. Мы выбрали красного цвета. Это его величина. Как вводится орафорениальная трубка? Наиболее удобно. И безопасно введение трубки изгибом вниз, кончик мы вводим по твердому небу, кончик до трубки упирается и делаем поворот на 180 градусов. Таким образом мы придерживаем корень языка и во время введения данной трубки мы не вталкиваем язык обратно в глотку. Есть второй вариант введения, когда э, трубка вводится по краю ротовой полости, но тоже скользя по твердому небу и поворот делается на 90 градусов. Важный момент. Это э, орофлингиальную трубку нельзя заводить за губы, тем более за зубы. Ее надо всегда заводить сверху. Потому что если у человека будет ротный рефлекс, мы должны будем перевернуть и очень быстро ее извлечь. Сама орофарингеальная трубка может быть использована в положении, когда человек находится без сознания или в сапорозном состоянии, потому что провоцирует рвотный рефлекс. Безусловно, при ситуации, когда человек приходит в сознание, данная трубка должна быть извлечена, иначе она будет провоцировать рвоту у данного пациента.